Ребят, всем привет! Вы на канале «И в селе, и в городе». Приехали мы справлять мой день рождения в Нижнем Новгороде, наконец-то, вы только посмотрите. Хотя сегодня дождь обещают, но пока более-менее. Вот столько травы. 2 недели назад косили. На видео это не так критично, как могло показаться, но реально прямо пробираешься. Сейчас, пока гости едут, Денис немножко покосит, а уж, думаю, завтра доделаем мы тут все. Вот. Лето, конечно, этим очень печально. Здрасте. Денис, папа. Папа приехал помогать, он сумки тащит. А все уже это, пока я тут блогерствую, да? Ну все. Сейчас пойдем. Тимошка уже бегает. Сейчас пойдем разбирать сумки. Все по холодильникам. У нас 2 холодильника. Напитки, думаю, в 1 холодильник. Еду в 2. Так что сегодня тусим, отдыхаем. Фу, все распределила. Нектаринчики, скумбрия. Это котлетки опять сделала на завтра. Но это всякие виды колбас. Спаржа моя любимая. А здесь битые огурцы. Я прям на пробу 3 огурчика сделала. Рецепты. Огурцы. Немножко побить их скалкой. Чеснок, соевый соус. Ну, я еще зелени добавила. Зелень мы любим. Куча всяких овощей. Так, здесь у нас колбаски-чевапчичи. Мы, если честно, мы мясо не очень любим. Вот это вот всеми любимый шашлык, мы к нему все причем относимся очень нейтрально. Мы любим колбаски, мы любим чевапчичи, мы любим грибы, я их тоже, кстати, там мариную. Скоро обязательно я вам покажу, что вкусненького, как я отмечаю свой день рождения. Так, вышла на улицу проверить обстановку. Жарко, душный ветер. В Нижнем Новгороде передают ливень, ну ладно. Шумно. Ох, как быстро. Картошку видно, да. Кабачки тоже все хорошо. Папа дрова готовит к мангалу. Денчик косит. Давайте уж пока здесь рядышком покажу. У меня все цветет, так сказать, и пахнет. Не знаю, получится, не получится покосить, прополоть. Так, уходим шумно. Шумно. То музыка, то косит. Прям вот на свежем воздухе с вами не поболтаешь. Ребята, обязательно подписывайтесь. Завтра мы будем делать коронные папины блюда. Называется макароны по-флотски с овощами. Мы уже это делали, это безумно вкусно. Я планирую прям заснять весь процесс, с вами поделиться классным рецептом. Может быть, кто-то на даче приготовит. Так, ну что, пойду дальше готовкой заниматься. Так, ребят, пока выглядит непрезентабельно, но это тоже очень-очень вкусно. Делается это на мангале. То есть, как я делаю? То есть, это вообще постоянно, каждый практически приезд мы этим занимаемся. Маринад тоже очень простой. Соевый соус, я вообще его обожаю. Соевый соус, чеснок, все это так взбудоражить. Можно немножко какой-то грибной соус, я грибной соус добавляю. Все это так взбудоражить. И где-то вот часик это все будет мариноваться. Бутерброды я планирую сделать вот с такой вот печенью трески натуральной. Это прям, знаете, уже какой-то деликатес. Вообще вот все вот эти вот рыбные изделия, форель, скумбрия. Про красную икру вообще молчу. Сейчас прям реально вот порядка 400 рублей вот за баночки. Ну вот, давно не ели, как-то красную рыбку, бутерброды уже как-то частенько мы едим. Печень трески, ой, отсвечивает, извиняюсь, немножко тут. Солнышко пока еще не пропало. Печень трески прям очень долго не ели. Хочу бутерброды сделать с ними, с багетом прям хрустящий, свеженький и с укропом. Ой, ребят, я прям сама себе завидую моим гостям. Обязательно смотрите, что будет дальше. Приготовления идут полным ходом. Эти вот аппетитные прям бутербродики. Нарезка колбасная, сырная обязательно под вино девушкам. Маздам сыр очень любим, овощи. Помидорку порежу прямо перед приходом гостей. Она прям такая сочная, даже видно уже тут немножко лопнула. Азербайджанская, безумно сочная, вкусная. Овощи свежие сейчас летом, это прям вообще на вес золота. Пришлось отвлечься на важную миссию. Идем.
Все, увидел машину, услышал звуки. Выходи. Выходи, Кузьмич. Так, знакомьтесь, наш деревенский кот Кузьмич. Старый, слепой, кормится в 3 домах, но никто не бросает. Там видели, там подстилочку я ему постелила. Если что, хочет приходить в гости, спит в тепле, в красоте. Никто его не гонит, все его любят. Золото. Зашибись. Решила накрыть стол в беседке. Без комментариев. Вообще стеной. Все гремит, гроза. Даже просто тупо не могу из дома выйти. Денис с папой в беседке. Вот. Потому что тут, мне кажется, вообще за минуту. Промочить до самого не хочу. Ну, зато всю неделю было солнечно, замечательно было всю неделю, да, мы сидели дома, все хорошо было в городе, приехали на природу. Сказка, сказка, сказка. Все, ребят, столик накрыл в беседке. Там сейчас костер разжег Денис с папой. Чипсы это ребенку, он обожает, это как десерт у него на праздники, ему мама разрешает. Получилась такая маленькая неприятность, но я все равно довольна. Сестра привезла мне такой вот большой шар, но вот, к сожалению, из багажника его вытаскивали, он лопнул. Свет, давайте свет немножко побольше, открою беседку. То есть вот так вот он выглядит, такой прикольный, но мы не растерялись, мы его наклеили как украшение на окно. Вот скотч-ножницы, вот такие вот цветочки красивые. Сейчас тоже как украшение будет. Ну все, сейчас картошечку разогревать. Так, это 18+. Вот такой вот столик у нас. Так, пошлите посмотрим, что у нас там с костром. Ну, еще, конечно, да, бревнышки большие. Но сейчас, думаю, это все нормально будет. Грибы, чевапчичи, колбаски. Дождик закончился у нас. Небо, конечно, затянуто. 8 часов еще один передают. Вот такие вот дела. Такая вот прелесть получилась. А как хочешь, что Пикачу послушать? Что ты смеешься? День рождения, смеюсь, развлекаюсь. Раскрываю подарочки. Так, это от папы уже с мамой второй подарок. Это такая прям нужная вещь. Щекатор. Секатор, да. Щекатор. Так вот. Сейчас от сестренки. Такая прямо это. Коробочка такая прям утонченная. Давайте посмотрим вместе. Ой, я не знаю, одной рукой развяжу, нет. Так, развяжу. Сейчас красиво, красиво положу. Так, такая коробочка. Ох ты! Сердечки. Так, духи. Духи мои любимые. Это духи Фраше как явность. Вообще. Я почему-то думаю, их с производства сняли. Видимо, нет. Ах, это вообще красота. Косметика французской Фраше. Лена знает, что я люблю эту косметику. Вообще красота. Все в сердечках. Так, это у нас Рафаэлка. Ну, это за кадром останется. Ай, красота.